Ну, слава богу, ребенок водичку пьет. Девочка моя, ты еще никто не забрал, мама. Амура. Ну да ты, у нее такая мордашка прикольная, да? Чудо-юдо набесилась и теперь легла в дырку. Там у нас чуть дырка дрыхнет, а у нас теперь дождь идет. Она привыкла, наверное, под дождем. Сейчас уснет. Вот она обесилась пока. Огород у нас еще не готов. Вон кролики, но они ее что-то никак не заинтересовали. С ней пойти погулять, но это очень невозможно, она на поводке еще никак. Ночь хорошо спала. Может, пойдешь в свою корзинку? А? Ух ты! Ух ты, какая! По ошейнику привыкает вот к этому, пусть привыкает. По жаре уже 30 градусов утром. С ума сойти. Что, весь язык висит уже? Повис, да? Уже все. Еще чуть-чуть пройдем. Хвост внизу. Чуть-чуть она, ну, не боится, но неуверенная. Сломала детский мяч. Я не углядела. Ну ничего, он только 1 евро стоил. Ничего страшного. Купим новый. А с игрушками своими ты играться не хочешь, да? Надо вот детский таскать вещи. Я же с тобой гуляла целый час. Чё, тебе мало, да? Тебе мало. Только с прогулки пришли, час с ней гуляла. Чокнутая наша.
Но ничего другое не трогает. Ни диван не лапает, ничего не ломает. Вот только вот если что-то где-то валяется, как башмаки наши, то съест. Скажи, учитесь убирать за собой, да. А то я вам уберу все. Игрушки лежат? Нет. Ей интересно Мама, вот это. Попаля, можешь петь на дне? Я, ну дальше не заплывай. Ой, он съест сантиметр до нас. Ой. Ну, чокнутая, да? Уже. Иди поплавай, иди поплавай. Ну иди. Ей, я файн. Все, ушла подружка. Сейчас никто не порыбачит. Делаешь? Решила свою корзинку съесть? Да? Красотулька наша, да? Фай! Смотри, дается тебе уже.